Bon, j'ai conçu cet exposé comme volontairement très court. Ну, я задумал свой доклад намеренно очень кратко. Et destiné à amorcer une discussion générale sur le sujet plutôt que de le traiter en détail. Чтобы начать общую дискуссию на эту тему, чем рассматривать ее в деталях. Alors j'ai compris qu'on le traiterait qu'après la deuxième intervention, c'est sur un sujet connexe, et ça sera très bien. Я понял, что мы будем вести дискуссию только после второго доклада на близкую тему, поэтому очень хорошо. Alors, je commencerai par dire que la situation de l'Europe a beaucoup évolué depuis le dernier séminaire. Ситуация в Европе сильно изменилась с момента нашего последнего семинара. Et une réflexion approfondie, plus encore politique qu'économique sur son avenir s'impose aujourd'hui. И сегодня требуются глубинные раздумья, скорее политические, чем даже экономические, о будущем Европы. Alors, l'arrivée d'un président souvent imprévisible aux États-Unis en même temps que l'accentuation de la crise des migrants en Europe bouleverse les pronostics que l'on pouvait faire quant à cet avenir. Появление в Соединенных Штатах достаточно непредсказуемого президента одновременно с ухудшением кризиса мигрантов в Европе приводит к коренному пересмотру прогнозов, которые мы могли ранее делать относительно будущего Европы. Alors, ce que l'on peut appeler la construction européenne est loin d'être achevée, ce n'est pas un scoop. То, что можно называть европейским строительством, далеко не закончено. Mais ce qui est important, c'est qu'elle est aujourd'hui l'objet de tensions extrêmes. Но сегодня оно является предметом очень сильного напряжения. Plusieurs événements y concourent. Для этого существует ряд факторов. D'abord, ce que l'on peut appeler la crise des migrants. Во-первых, так называемый кризис мигрантов. Mal prévue et non maîtrisée, la crise des migrants menace directement cette construction. Плохо предусмотренный, неуправляемый кризис мигрантов угрожает европейскому строительству. Après l'émission d'idées généreuses mais souvent mal préparées par la fille de Pasteur qu'est Angela Merkel, l'Europe fait l'objet de fortes tensions qui menacent ses fondements. После высказывания благородных, но плохо подготовленных идей Ангелы Меркель, которая является дочерью пастора, в Европе возникла очень сильная напряженность, которая угрожает ее основам. La proximité d'une zone de prospérité économique et d'un continent beaucoup plus pauvre, mais qui fait l'objet d'une très forte expansion démographique, crée une situation potentiellement explosive comme on le voit aujourd'hui. Географическая близость зоны экономического благоденствия и гораздо более бедного континента с очень сильным демографическим ростом создает потенциально взрывоопасную ситуацию на сегодня. Alors par ailleurs, vis-à-vis des pays de l'Europe centrale qui ne recouvraient leur indépendance que récemment, elle est considérée comme la menace d'une invasion d'un nouveau genre, et ceci est compréhensible. Страны Центральной Европы, которые вновь обрели свою независимость лишь недавно, рассматривают это как угрозу новых нашествий. И это понятно. De même qu'il est légitime que certains pays du sud de l'Europe, qui sont les premiers exposés à l'arrivée de vagues de migrants, la ressentent aussi comme un danger. Тоже вполне законно, что некоторые южноевропейские страны, которые среди первых вынуждены принимать у себя эти волны мигрантов, также воспринимают это как опасность. Il s'agit donc d'un défi majeur, car il sert de prétexte à la formation et l'expansion de forces de partis que l'on appelle souvent populistes. Так что речь идет здесь об очень серьезной проблеме, поскольку она дает повод для создания и экспансии популистских партий. Ce qui se passe aujourd'hui en Italie était prévisible et dans une certaine mesure compréhensible aussi. Происходящее сегодня в Италии было предсказуемо и в определенной степени понятно. Mais face à tout cela, l'Union européenne a fait preuve d'impréparation. И Европейский Союз оказался неподготовленным к этому всему. Cette crise rend nécessaire, dans une perspective à long terme, une réflexion approfondie qui n'a pas encore eu lieu. И этот кризис делает необходимым в долгосрочной перспективе углубленный анализ, который пока еще не произошел.
Cette réflexion devra prendre en compte en vue d'en limiter de façon raisonnable l'ampleur et de les étaler dans le temps les inévitables mouvements migratoires en provenance de l'Afrique en raison de l'explosion démographique dans ce continent. Значит, в этом анализе следует учитывать в целях разумного ограничения масштаба и распределения во времени неизбежные миграционные потоки из Африки в связи с резким демографическим ростом на этом континенте. Et ceci, donc des migrations vers une Europe qui, par contraste, apparaîtra de plus en plus vide. Il s'agit là d'une incontestable priorité. Миграция в Европу, которая по контрасту будет казаться все более и более опустошенной. Это несомненный приоритет. Alors, dans ce contexte, les idées d'Emmanuel Macron pour réformer cette Union européenne, évoquées ici même lors de la dernière session parisienne de le séminaire, deviennent plus difficiles à mettre en œuvre. В этом контексте становится труднее применять идеи Эммануэля Макрона относительно реформирования Европейского Союза, которые мы обсуждали на последнем нашем парижском семинаре. J'en rappelle les principes essentiels. Я напомню их основные принципы. Renforcer l'unité et la viabilité de la zone euro par des mesures de nature à la transformer en une véritable fédération. Что укреплять единство и жизнеспособность еврозоны с помощью мер, позволяющих превратить ее в настоящую федерацию. Et ceci en la dotant d'institutions propres. Ее наделение собственными институтами. Il a évoqué un parlement et un ministre des finances de la zone euro. Он говорил о парламенте и о министре финансов Et aussi еврозоны. des mécanismes de transfert financier entre les pays membres comme dans toute fédération bien conçue. А также механизмы финансовых трансферов между странами-членами, как в любой хорошо задуманной федерации. Autre principe essentiel, inculquer un véritable esprit européen en instaurant un système d'élections européennes et non une parodie par la multiplication d'élections fondées sur des listes nationales. Внедрить настоящий европейский дух, создав систему общеевропейских выборов, а не пародию на них за счет умножения различных выборов, основанных на национальных списках кандидатов. La réalisation de ces propositions et d'autres qui ont été formulées dans le discours qu'a prononcé le président Macron sur l'Acropole d'Athènes est aujourd'hui rendue beaucoup plus difficile en raison des événements qui secouent l'Europe. Осуществление этих предложений и других, которые сформулировал Макрон в своей речи, произнесенной на Афинском Акрополе, сегодня становится более сложным в связи с событиями, которые потрясают Европу. Alors, comme l'a souligné Laurent Geoffrin, le directeur du journal Libération, Как подчеркивал Лоран Жофран, директор газеты «Либерасьон», dans le présent contexte, Emmanuel Macron s'efforce de jouer en quelque sorte le rôle d'un Jedi dans la guerre des étoiles. в настоящей ситуации Эммануэль Макрон пытается сыграть роль джедая в «Звездных войнах». Il se multiplie en Europe pour plaider la cause d'une Europe unie. Он принимает разные действия, дергается во все стороны в Европе, чтобы вступать за единую Европу, S'efforçant de ranimer les élans faiblissants de sa principale partenaire, Angela Merkel, et essayant de rallier à sa cause la très frileuse Europe du Nord. Он пытается поддержать ослабевающие попытки его основной союзницы Ангелы Меркель, пытается найти других союзников в лице очень осторожно к этому относящейся Северной Европы. Enfin, combattant comme il le peut les dérives qualifiées de populistes de Matteo Salvini, l'actuel homme fort de l'Italie. И борется как может с отклонениями, которые называются популистскими. Маттео Сальвини, сейчас выдающегося политического деятеля в Италии. À ces difficultés s'ajoutent les coups de boutoir de l'imprévisible président des États-Unis, alors que jusque-là, la construction européenne s'était développée sous le parapluie et avec les encouragements de ceux-ci. К этим трудностям добавляется непредсказуемое поведение президента Соединенных Штатов, в то время как до сих пор европейское строительство развивалось под зонтиком из благословения Соединенных Штатов.
Aujourd'hui, l'Europe se retrouve comme un navire en haute mer ballotté par les éléments. Таким образом, сегодня Европа подобна кораблю в бурю в океане. Alors pendant ce temps-là, la Chine connaît un développement inexorable de sa puissance sous la forme de la résurgence des routes de la soie. Тем временем происходит неизбежное развитие могущества Китая в форме появления так называемых шелковых путей. Présentée par la Chine comme une voie de progrès pour l'humanité grâce à la pénétration bienfaisante des richesses de ce pays, elle menace d'abord directement l'indépendance économique de la Russie et s'attaque maintenant directement à l'Union européenne. Китай представляет это как путь прогресса для человечества благодаря благотворному проникновению его богатств, но он создает угрозу в первую очередь для экономической независимости России, а теперь и непосредственно для Европейского Союза. Et alors, en témoigne de cela, la pénétration de la Chine par le port du Pirée et la construction en cours d'une voie ferrée reliant le Pirée à Budapest. И свидетельством этому является проникновение Китая в порт Пирея в Греции и строительство железнодорожных путей, связывающих Пирей с Будапештом. Dans ces conditions, il convient en Europe de lutter contre les tendances dangereuses qui la poussent à l'éclatement. В этих условиях Европа должна бороться с опасными тенденциями, которые подталкивают ее к распаду. Et permettez-moi d'évoquer à titre personnel en conclusion, face à ces événements, pour lutter contre ces tendances mortifères et les menaces qu'elles engendrent, ce qui me paraît constituer une impérieuse nécessité. И в заключение позвольте сказать, что мне представляется абсолютной необходимостью, чтобы бороться с этими убийственными тенденциями и угрозами, порождаемыми. Il me paraît clair que sous l'impulsion de son nouveau président, le rôle des États-Unis, qui depuis la dernière guerre mondiale étendait son parapluie protecteur pour protéger l'Union européenne, a changé et qu'en quelque sorte, les États-Unis ont repris leur liberté. Мне представляется очевидным, что под воздействием своего нового президента роль Соединенных Штатов изменилась. Со времен Второй мировой войны они прикрывали защитным зонтиком Европейский Союз, но теперь Соединенные Штаты вновь обрели свою свободу. Donc, par ailleurs, l'inexorable montée en puissance de la Chine, qui se poursuit rapidement, limite les marges de manœuvre des puissances voisines. Неизбежный рост могущества Китая, происходящий быстро, ограничивает свободу маневра соседних стран. Alors, il me paraît donc nécessaire, et ce sera ma conclusion, de renforcer la coopération entre l'Union européenne et la Russie dans ce que l'on peut appeler une sorte d'Eurasie en vue de saisir des intérêts communs. Таким образом, мне представляется необходимо укреплять сотрудничество между Европейским Союзом и Россией, чтобы создать своего рода Евразию, которая служила бы общим интересам. Je vous remercie. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Очень интересный доклад. Merci beaucoup, c'était une intervention très intéressante. Он перекликается, конечно, очень с тем, что было тут. Qui rappelle ce dont nous avons parlé le matin. И центров очень довольно много, да, пересечений. Вот. И я думаю, что если согласитесь, давайте сейчас заслушаем Ольгу Карачеву. Donc maintenant, on va écouter l'autre intervention d'Olga Karacheva. Что у нее тема партнерства ЕС и России. Son sujet, c'est le partenariat. Разочарование и неопределенность. Le partenariat entre l'Union européenne et la Russie. То есть это от последней фразы Жан-Пьера, последняя фраза Жан-Пьера, она как раз Donc il peut partir de la является dernière названием phrase de следующего доклада. Jean-Pierre, qui sert de titre à l'intervention suivante. Да. И пожалуйста.